Переходим к изучению следующей темы обучающей программы «Доступность общественного объекта. Минимальные требования». Это функциональные зоны. Что такое функциональная зона? Какой она может быть? В соответствии с чем устанавливаются ее рамки? Согласно обобщающему определению, функциональные зоны – это места с четко обозначенными границами и конкретным назначением целевого использования. На слайде представлены основные функциональные зоны и элементы общественных зданий, подлежащих адаптации для людей с инвалидностью. Предлагаю рассмотреть элементы функциональных зон и минимальные требования доступности, предъявляемые к ним. Первой из функциональных зон общественных объектов, с которой мы начинаем знакомство, это территория, прилегающая к данному объекту. Сюда входят калитки, тротуары, подъездные пути, парковки для автотранспорта. Важно, чтобы человек с инвалидностью мог подойти или подъехать к самому зданию. Основные требования к данной зоне – это наличие хотя бы одного входа или въезда на территорию объекта, доступного для всех категорий людей с инвалидностью. Это наличие путей движения. Парковка для автотранспорта должна быть обозначена дорожными знаками и разметкой. Рекомендуется оборудовать места для отдыха. Для того, чтобы человеку было удобно и комфортно подойти ко входу в здание, необходимо правильно, с учетом нормативов, оборудовать пути движения. Поверхность путей движения должна быть ровной, не скользкой, достаточно широкой для того, чтобы человек на кресло-коляске смог проехать. Бордюрные камни должны быть оборудованы съездами, размеры которых вы видите на схеме. Необходимо уделить особое внимание оборудованию территории парковки, которую могут использовать как сами люди с инвалидностью первой и второй групп, так и те, кто их перевозит. На изображении вы видите нормативные требования к оборудованию парковки. Следует иметь в виду, что ширина парковочного места для автотранспорта людей с инвалидностью много шире обычного парковочного места. Следующая функциональная зона – входная группа, куда относятся лестницы, пандусы, электрические подъемники, входные двери, тамбуры, кнопки вызова персонала. В здании может быть несколько входов, поэтому на территории и внутри здания должны предусматриваться указатели к доступному входу и выходу. Каждый элемент входной зоны рассмотрим отдельно. Основные параметры лестничных маршей и ступеней следующие. Ширина лестничных маршей должна быть не менее 135 см. Для наружных лестниц ширина проступи должна быть не менее 40 см, чтобы человек мог полностью поставить свою ногу на ступеньку. Высота ступени, так называемый подступенек, должен быть не более 12 см. Все ступени лестниц должны быть одинаковыми по форме и по размерам. Поверхность ступени должна иметь антискользящее покрытие. Марш лестницы не должен быть менее 3 ступеней и не должен превышать 12 ступеней. Недопустимо применение одиночных ступеней, которые должны заменяться пандусами. Первая и последняя ступени должны быть выделены цветом или фактурой. Важная часть лестничного марша – поручни. Они должны располагаться с обеих сторон лестничного марша на высоте 90 см и должны оканчиваться вылетом в 30 см. В том случае, если на входе в здание имеется лестница, ее необходимо дублировать пандусом или подъемником. В верхнем и нижнем окончаниях пандуса следует предусмотреть свободную зону размером не менее 120 на 150 см, чтобы можно было свободно подъехать к пандусу и съехать с него. Свободные зоны должны быть также предусмотрены при каждом изменении направления пандуса для разворота на кресло-коляске. Ширина пандуса должна быть не менее 120 см, расстояние между поручнями не менее 100 см. Для того, чтобы человек мог воспользоваться пандусом, необходимо, чтобы уклон пандуса был пологим. С
Строительные нормативы строго регламентируют угол наклона пандуса, который зависит от высоты и длины пандуса. Уклон пандуса определяется как соотношение высоты подъема пандуса к длине горизонтальной проекции наклонного участка пандуса. Уклон пандуса может быть представлен как соотношение или выражен в процентах, или выражен в градусах. На сегодняшний день уклон пандуса зависит от того, когда пандус был установлен – до 26 февраля 2018 года или после, когда допустимые значения уклона пандуса были ужесточены. Разберем несколько примеров того, как можно рассчитать уклон пандуса. Продолжение 11 слайда. Рассмотрим пандус, высота которого 40 см. Нам необходимо узнать, какова должна быть длина пандуса. Если пандус установлен после 26 февраля 2018 года, то соотношение высоты пандуса к его длине должно быть 1 к 20. То есть высоту 40 см нужно умножить на 20. Получается 800 см. То есть длина пандуса должна быть не менее 800 см или 8 метров. Если пандус установлен до 26 февраля 2018 года, то надо длину пандуса 40 см умножить на 12, соотношение 1 к 12. Значит, длина пандуса должна быть не менее 480 см или 4 метра 80 сантиметров. Можно рассчитать уклон пандуса в процентах, можно рассчитать в градусах или воспользоваться мобильным приложением для определения угла наклона пандуса «Угломер». Каким способом вы вычислите уклон пандуса, не имеет значения. Самое главное, вы сможете определить, соответствует строительным нормативам уклон пандуса или нет. Следующий элемент пандуса – бортики, высота которых не должна быть менее 5 см. Бортики устанавливаются для предотвращения соскальзывания колеса коляски или трости с полотна пандуса. Как для лестничного марша, так и для пандусов важный элемент – поручни. Различие в количестве поручней. На пандусе они должны располагаться с обеих сторон на высоте 90 и 70 см, то есть необходимо установить 2 поручня с каждой стороны. Длина поручней должна быть больше длины пандуса с каждой стороны на 30 см с горизонтальным закругленным вылетом после последней опоры. Это требование необходимо соблюдать, так как при подъеме вверх человек на кресло-коляске руками хватается за поручни по обеим сторонам пандуса, чуть впереди коляски, и резким движением выталкивает кресло-коляску наверх. При спуске с пандуса он притормаживает коляску, держась за поручни чуть впереди себя. И если поручни не имеют выступающих горизонтальных участков, то при съезде с пандуса у человека возникнут трудности. Ему не за что будет держаться руками, поэтому ему может понадобиться помощь. Еще один элемент входной зоны – электрический подъемник или лифт. Требования одинаковы как для наружных, так и для внутренних подъемников и лифтов. Стоит отметить, что данные устройства должны быть приспособлены для самостоятельного использования. Если человек не может воспользоваться подъемником или лифтом без посторонней помощи, то это резко снижает уровень доступности здания и степень независимости человека. На фото представлены варианты различных подъемников и лифтов. Основные параметры следующие: безопасность в эксплуатации, наличие ограждений и поручней, что влияет на безопасность. Для людей с инвалидностью по зрению надписи должны дублироваться шрифтом Брайля. Звуковое информирование должно дублироваться световым для людей с инвалидностью по слуху. Входная дверь всегда должна открываться в противоположную сторону от пандуса. Данное требование необходимо выполнять для того, чтобы дверь не перекрывала путь движения человеку на кресло-коляске, и он смог попасть в помещение. Ширина входных дверей, доступных для людей с инвалидностью, должна быть не менее 90 см.
Когда собственник объекта спорит, показывая, что через дверной проем шириной 80 см человек на кресло-коляске может проехать, мы напоминаем ему, что доступная среда нужна не только людям на кресло-коляске. Нельзя забывать о том, что есть люди, которым трудно пройти через такую дверь, например, родителям двойняшек или тройняшек с колясками. Такие проемы также могут быть проблемой для людей, имеющих высокую степень ожирения. Двери в здание не должны иметь порогов, либо при необходимости их устройства высота порогов не должна превышать 14 мм. Порог выше маломобильный человек не всегда сможет преодолеть. Прозрачные двери и ограждения на входе следует выполнять из ударопрочного материала. На прозрачных полотнах следует предусматривать яркую контрастную маркировку. Маркировка должна иметь размеры 10 на 20 см. Располагать ее необходимо на высоте от 120 см до 1,5 метров от пола. На изображении приведен пример того, как торговый центр использовал свой логотип в качестве контрастной маркировки на прозрачных дверях. Это допустимый вариант, потому что самое главное в маркировке, чтобы слабовидящие люди смогли заблаговременно увидеть препятствие и избежать травмирования. Также следует применять двери, обеспечивающие задержку автоматического закрывания продолжительностью не менее 5 секунд, чтобы человек смог зайти в здание. Глубина тамбуров должна иметь размеры не менее 230 см на 1,5 метра. На изображении представлен вариант тамбура, соответствующего строительным нормативам. В тамбуре могут поместиться несколько человек, при этом двери свободно открываются и закрываются. Кратковременным решением до или во время проведения адаптационных работ является кнопка вызова персонала на недоступном входе. Стоит отметить, что кнопка вызова персонала не является обеспечением доступа, так как в данном случае нарушаются права человека на свободное передвижение, в связи с чем ее наличие не влияет на наложение штрафных санкций на недоступный объект. Места установки кнопки вызова персонала могут быть самыми разнообразными: на стене здания, на перилах, на специальном столбе или на фонаре перед крыльцом. К настоящему времени сформировались определенные правила установки. Кнопка устанавливается до возникновения препятствия на высоте от 85 см до 1 метра от уровня земли и на расстоянии не менее 40 см от выступающих частей, например, первой ступени лестницы, таким образом, чтобы кнопкой мог беспрепятственно воспользоваться человек, которому необходима помощь. Следующая функциональная зона – пути движения. Эта зона представляет собой часть объекта от входной группы до зоны оказания услуг. Доступными для маломобильных групп населения должны быть все помещения, открытые для посетителей. Необходимо обеспечить условия доступности и удобства для посетителей по всему зданию, независимо от этажности. В общественных зданиях, доступных для людей с инвалидностью, ширина коридоров должна быть не менее 120 см. Движению не должна мешать мебель. Для удобства необходимо разместить таблички с направлением движения. Полы рекомендуется окрашивать в цвета, контрастные с цветом стен. Должны отсутствовать ковры с длинным ворсом. Внутри многоэтажного здания должны быть установлены лестницы, пандусы, лифты, подъемники, к которым применяются те же требования, что и к наружным лестницам, пандусам, электрическим подъемникам. Единственное отличие – ширина и высота ступеней внутренних лестничных маршей. Допустимая ширина 30 см, высота 15 см. Следующая зона, которую мы рассматриваем – зона оказания услуг или зона обслуживания. Общими требованиями к доступности зоны оказания услуг для объектов, предоставляющих услуги населению, является предпочтительное размещение зоны оказания услуг на первом этаже и обязательное наличие справочно-информационной службы. Требования к оборудованию зоны оказания услуг следующие.
широкие проходы, высота столов, прилавков, витрин, стоек не более 80 см от уровня пола, выделение для людей с инвалидностью не менее 1,5% мест. На слайде приведен пример оборудования стойки гардероба. Высота стойки сделана в 2 уровнях, что очень удобно и для стоящих людей, людей на кресло-колясках и для детей. Теперь поговорим о санитарно-гигиенических комнатах. Это очень важная зона, при оборудовании которой допускается наибольшее число ошибок. На любом объекте, где предполагается одновременное нахождение не менее 50 человек, а также если время посещения объекта может длиться более 1 часа, должны быть предусмотрены туалеты для посетителей, в том числе специально оборудованные для людей с инвалидностью. Специально оборудованная туалетная комната должна иметь ширину не менее 165 см и глубину не менее 2 метров. Ширина двери должна быть не менее 120 см. Такой норматив действует с 28 февраля 2018 года. До этого норматив на ширину двери составлял 90 см. Мы допускаем наличие двери не менее 90 см. Рекомендуется, чтобы в дверном проеме отсутствовал порог, но допускается наличие порога не выше 14 мм. Дверь в туалет должна открываться наружу. На двери должен быть горизонтальный поручень длиной 60 см. Это необходимо потому, что не все люди с инвалидностью могут свободно пользоваться ручкой при закрывании двери. Необходимо предусмотреть свободную площадь рядом с унитазом для маневрирования кресла-коляски, а также поручни и держатели по обеим сторонам унитаза. Один из них должен быть откидным. Поручни должны располагаться на расстоянии от 80 до 90 см от уровня пола. Рядом с унитазом должна быть предусмотрена кнопка экстренной помощи на высоте от 40 до 60 см над уровнем пола и в радиусе от 15 до 30 см от края унитаза. Человек должен иметь возможность при экстренной ситуации позвать на помощь сотрудников учреждения. В туалете обязательно должны быть дозатор с мылом, электрическая сушилка для рук, урна, зеркало, крючки для одежды и костылей, диспенсер для туалетной бумаги и салфеток. Следует расположить эти приспособления таким образом, чтобы человек, находясь в кресле-коляске, смог до них легко дотянуться. Также рекомендуется сделать их контрастного цвета. Следующая функциональная зона общественного объекта под названием «Навигация». В данную систему входят визуальные, тактильные, звуковые, световые указатели, табло и пиктограммы, а также контрастное цветовое решение элементов интерьера. Главная задача системы – указание направления движения к месту получения услуги, ассортимента услуг, зон объекта. Система должна обеспечивать непрерывность информации и ориентирование. И это та зона, на адаптацию которой не требуется больших финансовых затрат. Часть адаптационных работ можно сделать собственными силами. В обязательном порядке международными символами доступности обозначаются доступные парковочные места, входы, туалеты, примерочные, лифты и другие подъемные устройства и так далее. Если данные элементы недоступны, на них должны быть размещены указатели, направляющие к ближайшему доступному элементу. Вывески, опознавательные таблички, номера кабинетов должны быть установлены на стене на высоте от 140 до 160 см от уровня пола. Информация должна быть размещена рядом с дверью со стороны дверной ручки. Размещение информации на полотне двери запрещено. Буквы на указателях должны быть большими, выделены жирным шрифтом и контрастировать с цветом фона. Информация также должна быть доступной и в других форматах, включая шрифт Брайля или аудиоверсию материала,
Особое внимание стоит уделить напольным тактильным указателям. Тактильная плитка помогает незрячим и слабовидящим людям ориентироваться в пространстве без сопровождения. Тактильные указатели должны быть непрерывными. Тактильные плитки должны быть контрастного с полом цвета для того, чтобы люди с остаточным зрением могли легко различить их. Мы рекомендуем тактильную полосу сделать от входной двери до стойки администратора или вахтера. Далее сотрудники могут сопроводить посетителя до нужного ему места. На входе в социально значимые общественные здания для незрячих и слабовидящих людей должна быть установлена информационная мнемосхема, то есть тактильная схема движения, отображающая информацию обо всех помещениях. Она должна располагаться с правой стороны от входа на расстоянии от 3 до 5 метров. Следующая часть в оценке доступности общественного здания – это оценка доступности услуг. Требования доступности определяются обеспечением свободы перемещения по всему зданию или обеспечением получения услуги на первом этаже. В противном случае объект недоступен. Например, необходимо оформить свидетельство о перемене фамилии в РАКСе, который расположен на втором этаже. Есть лестница, но лифт отсутствует. Получается, что для людей, передвигающихся на кресло-коляске, услуга недоступна. Еще одна важная зона, которую мы добавили в 2021 году – детская зона, то есть доступность и безопасность услуг для детей до 7 лет. Значительная доля нашего населения – это маленькие дети. Они относятся к маломобильным группам населения. Им необходимо обеспечить доступ, безопасность на любом объекте. Поэтому для детей необходима детская мебель, детское меню, детский туалет. Важно установить пеленальный столик. Хорошо, если будет специально обученный персонал, досуговая программа. Важно установить ограждение и видеокамеры, обеспечить охрану. Подведем итоги. Мы с вами рассмотрели зонирование общественного объекта, основные требования к адаптации функциональных зон. Следует отметить, что это минимальные требования, которые мы можем соблюдать для обеспечения доступности общественных объектов. В следующей части мы разберем типичные ошибки, которые допускаются при проведении адаптационных работ.